И всем привет, ребята, с вами я, мистер Бубик. Сегодня у нас не бим, точнее серый, и сегодня у нас будет созвучка серый котенок. Давайте начнем. Ребята, и кто напишет хороший комментарий под этим видео, он получит сердечко. Начинаем. Серый котенок. Удам хорошие руки. Серый котенок. Иди, какая милашка, давай возьмем. Конечно, как скажешь. Спасибо вам. Я назову себя М. Дымок. С тех пор прошло 2 года. Ну, не жаль, но... Спасибо, я поняла. Шло время. Я не уверен, себя из-за всего плохо стало. Себя. Ого, полиция! Через 2 дня. Дымок. Ох, я рад, люблю тебя. Но спустя несколько месяцев. Поздравляю, у вас здоровая девочка. Я назову тебя Лика. Дома. Ох, я рада, что очнулся. Спасибо тебе, я люблю тебя. Ох, доченька, все хорошо. Спустя 11 лет. Ты опять за свой кусок мусора одеваешь. Наконец-то оно упало. Стоять! Кто это идет? Это же наша любимая урок. На уроке. Смотрите, класс. У нас новенькая. Заходи. После урока. Эй, что вы делаете? Все хорошо. Спасибо. Кстати, хочешь, мы будем друзьями? Я не против. Мяу. Ты можешь заткнуться, серый кусок шерсти?
Привет, дочка, как дела в школе? Я думал, что в куском мусора не разрываю. Чего ты сюда припёрся? Что, корма мало? Это из-за тебя ушел отец. Мама кричит, опять мама кричит. Ты можешь заткнуть свою кричать? Я же сама. У нас следующий день. Кис-кис. Кис-кис, дымок. Кис-кис-кис. Дымок. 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 Пожалуйста, не шути. Прости меня. Я люблю тебя, только не умирай. Прошу тебя. Изменилось многое. Ой. Скажите, чем я вам не нравится? Что вам не так? Тебя всех, никто тебя не любит, и так хочет издеваться, что ты умерла, тебя не со школы, и ты еще спрашиваешь, почему? Чтобы я умерла? Хотите, что я умерла? Да, сделай это на твоих глазах, и будет прятаться со школы. Лику. Я учу тебя, дымок. Надеюсь, мы встретимся там. И да, там, это была озвучка «Серый котенок». И, ребята, я сниму продолжение, то, ну, только про другой сериал. И, ребята, с вами был я, мистер Буби. И всем пока. До встречи.